Добро пожаловать на нам в Мой цветущий сад. Ходите. На входе встречают белочки, бурундуки и семейство сов. В душистых зарослях прячутся боязливые кролики. Настоящий сад из страны чудес. Сама хозяйка в кокетливой шляпке, почти как у Алисы, часами готова рассказывать о своих питомцах. Людмила Михайловна бывший редактор одной из известных районных газет Цветовод со стажем. Творческая личность во всех отношениях. Замечательное хобби в свое время подсказала сама работа. Однажды собирая материала об увлеченной женщине, я увидела просто необыкновенный вот сад цветочный. И я решила попробовать создать точно такую же и у себя. Ну, как говорил Иоанн Кронштадтский, что цветы – это кусочек, оставшийся кусочек края на земле. Вот этот кусочек оставшегося рая, я, как и могла, вот годами его собирала. Сейчас в саду больше сотни цветов и растений. В приоритете пока цветущие кустарники. Лилии, сирень, первоцветы, многолетники. Одних роз порядка 40 сортов. Несмотря на зной, ароматом могут позавидовать самые элитные парфюмерные дома. Канадские розы, Английские розы, они, конечно, выделяются от наших чайно-гибридных роз. Они выделяются своим ростом. Это всегда мощные кусты. Лист всегда такой глянцевый, блестящий. И на фоне вот этого глянцевого листа очень красиво смотрятся соцветия. У них всегда тонкий аромат. Валентина Михайловна увлекается поэзией и историей. Обожает Пушкина. О каждом цветке знает практически все. Историю, особенности селекции и, конечно же, легенды разных народов мира. Афродита, когда вышла из пены, вот Земля, увидев такую красавицу, она решила что-то создать и себе здесь. И создала из вот этой пены розу. Когда-то всего, это много веков назад, всего было шесть сортов роз. Сегодня их больше 30 тысяч. Волшебный сад славится на весь город. Соседи и друзья не устают удивляться находчивости Валентины Михайловны. Недавно она увлеклась садоводством. В коллекции несколько карликовых яблон редкого вида. Выкупила их у одного частного садовода-селекционера. Вообще декоративное растениеводство – удовольствие не из дешевых. Например, один саженец розы далеко не самого редкого сорта, стоит от тысячи и больше. Тем не менее, красота искусства бесценна. Анастасия Васильева, Игорь Лобач, Панорама новостей, Фокина.